Всех приветствую, дамы и господа. Раньше угли разжигал я веером, махал, вот так вот, бесконечно стоял у костра. Потом думал, я обрадовался, горелкой разжигал. Но потом вот такой чудо-самолет купил. Смотрите, как он работает. Можно по-разному, разные обороты сделать. Вот так, спокойненько, вот, раздуваем. Вот. Вот эта штучка выручает на миллион. Также я могу продуть свой инструмент строительный от пыли, компьютеры, телевизоры, холодильники. И даже, смотрите, подмести пыль или цветы. Вот, обратите внимание, вот. Можно двор убирать. Вот так. Вот. Пользуйтесь, мои хорошие. Я с вами. Спасибо.